Як перевірити індексацію сайту у 2025 році? Навіщо перевіряти індексацію, є вона там чи нема. Наприклад, ви зробили сайт, робили дуже багато сторінок, товари, може послуги, може в блог додавали якісь страниці статті. Вот. І думаєте, а Google вже знає, що у вас на сайті є ці сторінки чи ні. Я вам сьогодні розповім три такі діючі способи, котрі будуть вам завжди будуть працювати. Перший спосіб нам потрібно знайти сайт. Який сайт ми будемо перевіряти? Наприклад, я взяв, взяв оцей сайт, мій дуже старий сайт. От, Будемо на ньому дивитись. І давайте візьмемо якусь статтю. Вот есть такая статья. Например, вы ее только написали и думаете, а как же проверить? Уже пошуковая система проверила, проиндексировала сайт, запомнила, начала ли ранжировать эту страницу, то есть продвигать, или еще нет. А, Первый способ это посмотреть через плагин. Вот такой есть плагин. В нем и есть страницы, и вот тут вот Google нарисован. Индексация в Google. Но плагин нам... Показує, Він пише сюди в пошук сайт двоєточі, але не вставляє повністю весь URL. Нам треба скопіювати URL і вставити його сюди. І ми бачимо: якщо ми бачимо ось такий варіант, що можна перейти на сторінку, значить пошукова система Google вже проіндексувала. Всю старинку и все добры например если у вас есть сторинка, яку она не проиндексировала как она будет вот тут выглядеть ну я возьму там добавлю в url какие-то изменения вот бачим что э, он нашел он видит эту страницу но он ее не индексирует почему потому что какой-то новый url который еще не известен для поисковой системы Какие еще могут быть способы проверки? Например, если у вас уже есть вот такой URL и он не проиндексирован, как его можно отправить на переиндексацию или проверить через внутренний сервис? У каждого сайта, каждый сайт, когда только рождается, мы его создаем, мы всегда регистрируем Search Console и Google Analytics. Так вот, Search Console. Мы можем зайти в Search Console. Пишите в Google Search Console. Search Console. вот тут выбираете вот этот второй пункт и попадаете в свою Search консоль Дальше, вот тут у вас есть поиск. Вот в поиск вы вставляете URL, нажимаете Enter и смотрите. Если Google Search Console вам пишет, URL нет в индексе, есть кнопка вот «Запросить индексирование». Вы можете нажать ее, запросить индексирование, и Google, там оно подумает какое-то время. Видите, запрос на индексирование отклонен, Потому что, можно посмотреть почему. Он нам говорит, что этой страницы не существует. Но ну, мы же ее только что придумали. Но если бы она, например, существовала. Вот возьмем эту страницу, вставим ее. Вот. Что Винкажа? Винкажа, что рел есть в индексе, но есть проблемы. И вот он пишет, какие проблемы. Надо перейти, можно перейти и посмотреть, что ему тут не нравится. И возможно поправить. Вот, когда вы исправите данные ошибки, он и отправите на переиндексацию. То есть вот тут можно нажать «Запросить индексацию» еще раз. Например, мы все поменяли, и нам нужно еще раз отправить на переиндексацию. Нажимаете эту тут кнопочку, ждете какое-то время. Пока если вы ждете, подписывайся на мой YouTube. то ставь там подобайки, лайки, и все будет в тебе добре с твоим сайтом. Так. Во, прошло какое-то время, и он пишет, что отправлен на индексацию. Там через, но цей способ це такий, типа самый лайтовый, самый долгий. Если а, хочешь быстро прииндексировать, ну типа быстрее, а, то я добавлю в описание под видео там, телеграм канал, где можно заказать быструю индексацию. И все, у вас будет швидка индексация. Uh, или можете на каких-то своих сторонних, сторонних сервисах также заказывать быструю индексацию и Search Console. Ну, просто, если у вас тут типа одна, там, две, три старинки, это одно, или там до 30-50, да, когда сидишь тут и, короче, каждый URL вставляешь, но и то она не даст э, много URL за сутки вставить, там, до 20 вроде или 30, дает за сутки проверить, а дальше скажет, что приходите завтра. Вот, то через индексаторы можно большое количество урлов за раз отправить. Что, что, что как работает индексатор? Он приглашает бота поисковых систем, там Google, там Google Desktop, Google Mobile, там Bing, может Яндекс бот если надо. Вот он приглашает этих всех ботов и они сканируют они приходят на ваш сайт, и они начинают его сканировать. И дальше уже можно зайти будет через время вот сюда, например, написать в гугле сайт двоеточие, вставить ваш URL, нажать поиск и посмотреть. Если появилась вот такая вот ситуация, вот такая, то все добре, то ваша сторинка попала в индекс и все добре. Если не, если там вот такая ситуация, то треба еще подождать. Можливо, тобі хочеться якісь ще е, теми. Ти мені в коментарях пиши, пиши, пишіть мені. Вот. І я буду вам ще записувати дуже багато цікавих, корисних роликів або інструкцій пошагових. Побачимося в наступному відео.